Девушка в кафе, за столиком в углу, читающая книжку. Ты в одиночестве своем, прекрасная волчица, ждешь полуночной светлой ночи. Сигнал к охоте на волков, и одиночество твое — обман, ты копишь силы. Небрежно поправляешь челку изящно тонкой рукой. Что ждет тебя в твоей ночной охоте? Кто станет жертвой твоей? А может, встретишь равного себе, и по ночному лесу уйдут в чищобу параллельные следы. И вот в руке опять дымится сигарета, заказан пиво вновь в бокал. Волчица не желает торопиться.